Ассаламу алейкум. Вот. Молодежь такой стучит. Один потерялся, короче. Второй день. Я думал, придет, не пришел. Сизый пер. В Дурковке был. Вот сейчас таква поднимается. Высоту 4 стучат. А вот трое подошли. Тут белохвостый сел. Вон Алашка. Алашка стучит, белый стучит. Думали, вот недавно один подошел и обратно к ним. Не нашел их. Сам один подошел, думали, после белохвостого. Потом ушел, и он трое возвращается. Ну, Сапсан, там они с муку ходили. Вот этот белохвостый сейчас один подошел, сел. Как Сапсан разогнал их. А вот это очередная партия. А трое вот подходят. Вроде нормально. Он просто учится, разогнал, по-моему. Уже опасно. В том году, в октябре, всех моих Сапсан утаскивал. В этом году вот до сентября надо догнать и посмотреть. Наверху у них весело сейчас, а вот когда вот при посадке они куркают. Ясно, стучит, играет. Подошли, вон, садятся. Ала, Думанли. Минут 50 полетали, по-моему. Вверх ушли, там Сапсан разогнал, белохвостый сел. Потом Думанли один подошел. Обратно своих нашел, там двоих. Полчаса их вообще с обзора не видел, подошли потом. Мало сверху. Здесь Биас, Думанли, бесхвостый Алла. Перерыв тут сделал. Следующий круг. Думанли. Идут на посадку, вторая попытка. Думанли первый начнет до нырки, по-моему. А потом. Давайте фактор посадки еще раз сделаем. Думанли начинает. Думанли бесхвостый. А так вот, чем нравится, они вот так сядут и к тебе идут. На тебя смотрят так еще. Алашка,
Кисточка Алашка. Он вообще нормально не дышит. Он думанли. Рот открыт. Без. Без нормально.